Прикиньте, что я понял. Я тот гудок снимал так, что планка осталась там, то есть она уже там. А здесь-то, ну, вот он болт. Да. Просто я сейчас планку откручу, она мне не нужна, и поставлю туда. Все, вот болт в комплекте. А я тут что-то с клеем мучу болты. Вот тупица. Не. И так подключил его, короче, не работает все равно. Не знаю, что ему надо. Может, дело не в гудке вовсе. Потому что вот этот тыркаешь, и ничего не происходит. По-разному подключил. Может, думал, полярность разная. Пофигу. Не знаю. Если что, верну. Я думаю, примут у меня. Посмотрим.